дошкольного корпуса «Мозаика». И сейчас я хочу показать и рассказать о таком сложном природном явлении, как идет дождь. Чем больше ребенок узнает об облаках, его цвете, форме, тем больше он интересуется, как облака связаны с появлением дождя. И в этом нам поможет эксперимент. Наливаем в емкость воды. Сверху добавляем слой пены для бритья. Вода – это атмосфера, пена – это облако. Вода в больших количествах испаряется с поверхности океанов, морей, рек и озер. Водяной пар поднимается высоко вверх и превращается в маленькие капли. Когда капельки воды в облаке сливаются друг с другом, они как бы набухают и увеличиваются в размерах. С Земли мы наблюдаем это, как белые облака превращаются в темно-синие тучи. Наконец, когда капли становятся очень много и они становятся тяжелыми, они проливаются на землю и начинается дождь. Вот так просто о таком сложном природном явлении, как идет дождь, можно объяснить и показать ребенку.